каждый день практически Божью руку. И благодарю Бога за испытания, через которые проводит он мою семью, изменяться светой. Я благодарю, что Бог не оставляет и поддерживает нас. И брат Витя говорил, что я дякую Богу, что Бог сберег от випробування. Я дякую, что Бог мне дает эти випробування. Чем больше скорбь, тем ближе Бог. И знаете, когда ближе Бог, тогда больше ты его познаешь. И познаешь его величие. Я благодарю Бога за все. Пусть его имя.